Всем привет! Вот собрали двигатель А01. Очень долго с ним возились. Полгода, наверное. Потому что работаем некогда. Вот все перебрали. Новая поршневая, полностью родная. Так, тут все отмыли везде. Скоро запуск. Осталось топливные трубки все найти, подсоединить. Потому что купили трактор с разобранным мотором. Вот трактор стоит. Вот его будем собирать. Все тут очистили, все сделали. Ждите запуск. Скоро выложу видео, как будем заводить. Всем пока.